Отметившая недавно свой 75-летний юбилей, средняя школа номер 12 попала в сферу депутатского внимания. В день осенних каникул школу посетил народный депутат Украины Ярослав Сухой. Для Ярослава Сухого воспоминания, связанные с 12-й школой, всегда приятные. На победных для него выборах Верховную Раду именно это учебное заведение было одним из избирательных участков по Шевченковскому району. Конкретно 12-та школа для мене рідною є, тому що тут, по-перше, поруч я жив, і тут я вперше голосував за народного депутата України Ярослава Сухого. Після того, коли пішов в життя Олександр Кузнінцов, багато з цієї школи пов'язано і моєї такої роботи, як депутата і депутатів міської ради. Я націлював на допомогу цій школі, тому що ця школа наша рідна моторівська. Тут багато дітей, батьки яких працюють на моторі. В подарок на 75-летний юбилей народный депутат преподнес в школе современный музыкальный центр. Впрочем, и сам народный избранник без подарка не остался. В честь нашего юбилея мы хотели бы накратить вас наши юбилейные на медали. Поэтому счастьем. Спасибо. Директор школы Оксана Коваленко всегда рада дорогим гостям. Говорит, что без депутатской помощи школа бы попросту не выжила. Сегодня школа, конечно, сама не может существовать, поэтому, конечно, это только помощь наших родителей, конечно же, наших всегда друзей-помощников, это депутатов, это наших шефов, поэтому за что мы им очень благодарны, которые помогают нам и улучшать материальное благосостояние нашей школы, помогают нам и в воспитании, в обучении наших учащихся. Потому мы живем, молодеем, цветем. И надеемся на все самое лучшее. Ярослав Сухый вспомнил, что школу юбиляра всего несколько лет назад пытались лишить своего статуса. Благо, все закончилось хэппи-эндом. Это была очень длинная и нудная история, нудные разговоры по всяким высоким кабинетам, но мне помог потом Вячеслав Александрович Балуслай, а когда он стал депутатом, уже вдвоем, в тандеме, уже стало труднее с нами справляться, и надо отдать должность Егенеру, должное Карташу, которому мы неоднократно ходили, объясняли, что мы просто ну, не допустим закрытия школы, а детей куда-то по разным другим, ничего похожего. Эта школа имеет свою историю, она имеет свою ауру. Несмотря на плотный рабочий график, Ярослав Сухый пообещал и впредь не оставлять это учебное заведение без помощи и пристального депутатского внимания.